Прощай, мое солнце, прощай, моя совесть, прощай, моя молодость, милый сыночек. Пусть этим прощением окончится повесть о самой глухой из глухих одиночек. Ты в ней остаешься, один, отрешенный от света и воздуха. В муке последней, никем не рассказанной, не воскрешенной, на веки веков, 18-летний. Прощай, поезда не приходят оттуда. Прощай, самолеты туда не летают. Прощай, никакого не сбудется чуда. А сны только снятся нам, снятся и тают. Мне снится, что ты еще малый ребенок, и счастлив, и ножками топчешь босыми ту землю, где столько лежит погребенных. На этом кончается повесть о сыне. Впервые, ай, Гитлер, стихнувшей стрельбе.